Тощий и горбатый, как масон. Нам отдайте Украину и Урал, а половину, а не то Россию разобьем. Молотов в ответ ему сказал: ты мою залупу не сосал. Поезжай в свою Берлину, пососи свою хуину, так великий Сталин приказал. Гитлер — это зверская натура, собирает банду палачей. Не рузиновы румыны, в жопу ёбаны рузинов, собирались нам отвесить пиздюлей. Вот они дошли до Сталинграда, впереди высокая преграда. Наши кати загремели, немцы нахуй полетели, и лежит пехота, вспоминает. Если б как нам Гитлера поймать, мы б его сумели наказать. Привязали б его к пушке, били б хуем по макушке, он бы знал, как с нами воевать. Так что, ребята... Здрасте! А можно нам 3 тагильские бутылочки, пожалуйста? Стекле, что ли? Да. У нас... Найдка без этих, без... А не, мы чисто для себя. Для семейного видеоальбома. Классные, да, губки? Это что ты так криво снимаешь? Нет, отлично, да? Я знаю. Блин, что так грустно вообще? А то сдача не будет, да? А, вот, да. Все, отлично. Вообще очень приятно. Я чистый кровный хохол, понял? Сало е, бля. Чеснока е. Водка пе. Горилка. Горилка кушил. Цибуля е. Цибуля е. Чистокровный хохол. Чистокровный хохол. Понял, Денис? Кем работать ты будешь? А за какие деньги? Сколько дадут?